Ты посмотри этого еблана номер, блядь, на. Вроде погода что как, ну, хорошо стоит. Есть. Ой, блядь, охуеть. Подожди. Надо это. Давай. У пацана телефон взять, Да, у меня на да. регистратор есть. Сейчас скажу. Я за это сам за грузовичка сходим. Но. Давай. Мужика тоже регистратор. Сам хочешь? Я скажу. Опа! Готово. Вытаскивай. Нифига себе. Офигеть. Сволочь! Съездили, блин. Ну, блядь, опять нахуй, ёбаный.